Привет, здравствуйте. О чем общаетесь? Да, вообще о разном. Например. Да, просто по жизни общаюсь о каких-то жизненных проблемах. Какие у тебя жизненные проблемы и чем я могу помочь? А, вы скорее всего мне не можете ничем помочь. Ну а проблемы какие у тебя жизненные? Ну, жизнь говно. Припая, Действительно, да? не могу помочь, согласен с тобой полностью. А я же вас видел. И хорошо это или плохо? Это забавно. Согласен. вы именуете себя рук сверетатец, да, если да, не, ошибаюсь. не ошибаетесь. Не ошибаюсь Вот, вы общаетесь по. На темы истории. Истории, да? Да. История, да. Есть у вас какой-то хороший вопрос, готов ответить. Да, нет, у меня я, я в истории, кстати, слабоват. Так тем не более, смогу вам. спросите что-то. Разумное, возможно, что-то услышите. От вас? Да, от меня. Хм, может услышу. А, кто такие варяги? Жители Скандинавии древней. Ну, просто так. Все. Да, просто так. Э Эти самые викинги, варяги, викинги и норманы – это все слова синонимы для жителей средневековой а -а -а. Норвегии, Швеции и Дании. А почему они себя называли викинги или их это? Они так себя викингами не называли. Это я слышал, да. А кто их назвал викингами? Это, по-моему, какое-то английское название или французское. Просто. Э -э Существует такое понятие, не знаю, я это сам придумал либо кто-то Викинг Викинг ну типа вы короли Классно Не не было такого Не знаю Первый раз я такое слышу Ну это скорее всего я сам придумал блин, да Молодец Наверное. Я какой Да с фантазией да как бы сложилось Ну, о чем еще сказать? Я знаю. А я, я какую страну вы выбрали для общения? В смысле? А страну, Украину, конечно. Вот расскажи, все лучше, почему вы Украину выбрали? Ну я же сам с Украины. Откуда? Слава. Понятно. Как давно вы в России? Пять, я шесть лет уже. Угу. Да. После 2014 -го года оттуда уехали. Ну, после 2014 -го года я уехал в Донецк. Угу. Ну, Вообще-то. Да. Я приехал сюда в 2019 году. Угу. Я в Донецке был, да, в военном. Ну, ну и че буду, В Донецке спасал спасал людей, блин. Просто обычных людей, чё что я могу сказать еще больше? Вы медик? Э -э я им стал, ну не медиком, а немножко фармацевтом. Ну типа, ну, типа медбрат. Да, военный медбрат типа, такого я стал. Угу. Да, пришлось обучиться немножко. Угу. Вот, людей спасал, блядь, ничего. Угу. Ну спас. Благодарности нет угу. никакой. А вы ждали благодарность? Нет, кстати, нет. Ну, так а что же вы тогда жалуетесь? Да нет, просто сейчас, ну, по течение времени вот задумаешься иногда. А, а благодарности-то и не было. А людей Не было, хуя. так и не было. Ну, молодец. Благодарность. Ну, вы выбрали Может? Украину, чтобы что? Рассказать, что вы из Славянска. Нет, я выбрал Украину, потому что пообщаться просто, ну, со своими, как говорится, людьми, что ли. Ну вот я украинец, Украины, Что вы хотели спросить, что-то рассказать мне? Да вам ничего. Я уже от вас уже все услышал. Я хотел с вами, кстати, встретиться и иногда пообщаться, но что-то вопросов нет у меня к вам сегодня. Ну завтра может буду. Подготовьтесь, напишите. Не, а как вас зовут вообще вот имя Виталий ваше? меня зовут. А, точно, Виталий. А как вам э -э обращаться? Алексей. Да, Алексей. Я, я просто смотрел э ваши, ну, ролики, да. Это, там разные у вас есть, там да там батлы, короче, с российскими блогерами, да. Наверное. Вот. Да, ну наверное, точно. Ну вы в чем-то были неправы. Возможно. Ну вы осознаете, да, что иногда вы были неправы. Человек никогда не может быть прав, стопроцентно. Где-то ошибается, где-то врет. Это ж человек. А, есть... Я ж не робот. То есть... Ну, то есть в этом вы можете признать, что вы были неправы все-таки. Если вы мне скажете, где именно, я признаюсь. Да и... Я не помню. Я не помню, правда. Вот я не помню. Но. Вы сказали сейчас сами, что человек может ошибаться, Конечно. и он может быть неправ, да? Любой человек Все. может ошибаться, и российский блогер может ошибаться и быть неправ. Все, дядька, вот в этом ты сейчас себя корону одел, скажем так. Чего-чего? Корону одел к себе. Я корону себе одел. Да, я тебе надел, блядь. А, ты мне надел корону, ты меня да, короновал, что... что ли? Да, да, типа того, потому что, э... ну, помнишь, э... ваши диалоги с тем же, понескипайся, пожалуйста, э... как его звали? Ну, молодой такой, блядь, Усы У Сейсталыпина, что ли? Да, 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 да. Ну, да, да. Помнишь? Показательный Помню, диалог. Ну, показательный диалог, ну... По-моему, ты там проиграл. Это, ну, это, так это тебе так кажется. Ну, я Окей. абсолютно не против твоего Окей. восприятия. Окей. Ради Бога. Возможно, проиграл он. То есть из, Возможно, он. из десятков тысяч диалогов, которые я провел, и которые у меня у -у -у. записаны. Один диалог, по твоему мнению, я проиграл отсюда. Какой вывод можно сделать? Нет. А вывод можно ну, сделать давай, один, вот э, какой-то какой демон маленький блядь, из Луганска тебя мог сделать, понимаешь? Вот. Это вот. по твоему это... мнению, а по моему да. мнению он обосрался, сам себя обосрал окей, причем. Окей, окей, потому что, я не против. Потому что в разговоре он, а, не давал мне закончить фразу, ага. б, отключал мне звук. И я считаю, что в этом диалоге это уже проигрыш, все. Не, дядька, я я смотрел этот разговор, э, по-моему, он не отключал тебе звук. Отключал? Отключал? Конечно. И постоянно yeah. меня перебивал. Это блогер, который yeah. не может. Я его у многих наших блогеров видел, он не может до конца дослужить фразу ну противника. Но он импульсивный, да, блин, да, заранее. Он Не говорил. просто импульсивный такое впечатление, что он, ну извини, наркоман. Нет, он не наркоман сто процентов, он просто Блять, такая. Просто речь, его равновесие. Ну, может быть, да. Может ну, быть. значит да, правильно может ему быть. морду набили? Да, да, блядь, нахрена ты это вспомнил, блядь. Я тоже. Как это нагрена? Его набили. Очень хорошо начистили. Лицо. Ну, было дела, и да, я помню. Я, я ну, тоже. Вот это ответочка называется. За ну, все его, его, его дела. Его... Не по отношению ко мне. Упаси Господь. А вообще, по его, э, так как он ведет диалог, это ответка? Окей, okay. дядя, ну, я не хочу ссориться, просто, ну... про. Прав... не ссорься, а если Правда. даже хочешь ссориться, мы поссоримся, тоже хорошо. Не хочу. Тоже нормально будет. Я просто хочу вот понять, ты действительно вот, ну, веришь в то, что ты говоришь? В что, во что именно? Ну, в ту фигню, которую ты несешь. Ну какую фигню? Ты скажи какую-то фразу, а я скажу верю я в нее или нет. Ну вот в то, что ты там историк там хороший. Смотри, вот это называется диплом советский. Угу, угу. Это мой диплом, можешь поверить, можешь проверить. Да, а не вот не важно. это вытяг из ведомости. Если ты найдешь здесь больше четырех четверок я скажу, что я плохой историк. Я закончил с красным дипломом. Понимаешь, с красным дипломом. Mm -hmm. А вот учебник по истории, который я выдал, а в этом году он будет переиздан. Mm -hmm. И я считаю себя хорошим историком. <со> и, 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 и не учебник? всяким... Да, я соавтор этого учебника. И не всяким Усам Столыпина заявлять мне, что я плохой историк, в то время как у него исторического образования нет, как выяснилось. А у меня есть. Да кого он? Ну, он кто? Он же просто... Он никто. Ну, как... Нет, стоп. Он учитель просто. Да? И я был Если учителем я всю свою жизнь. Но он учитель просто. ну. И я учитель там искал, просто ищет. всю свою жизнь. И дальше что? У меня 300 тысяч... Э человек на канале подписчиков, а у него, не, не, не. а у него на этот момент было 25, а у меня 150. Это тоже 105, что верно да. о чем-то говорит. Как ты думаешь, сейчас Ты сейчас, сейчас не ты сейчас неправильно сказал. А ты я писками меряю. Нельзя писками нет, меряться. Да, не надо, не надо. Угу. А чем надо вот, меряться? Ну, посмотри, вот, вот я просто обычный человек, у меня подписчиков нет, да? Но я могу донести такую информацию, от которой все охуеют, правильно? Ну, например, донеси. Вот я попытаюсь охуеть от твоей информации. Не могу. Не могу, вот я видишь, не знаю. Вот, вот видишь. Вот, да. вот зачем ты тогда голословно чего-то заявляешь? Я, если что-то заявляю, ну, я, если что-то заявляю, мое заявление можно проверить. Так я к тебе претензий не имею. А я понимаешь? не и даже не оправдываюсь от твоих претензий. Я тебе пытаюсь объяснить. Но когда встречается в чат рулетка профессионал типа меня и не профессионал типа Усов Столыпина, и когда он это видит прекрасно, что он не профессионал, он пытается либо заполтать, либо не дать возможность рассказать, либо выключить звук. А тебе со стороны почему-то это кажется, что он выиграл Нет. вскоре. в споре. Вот и в чем-то ты прав, в чем-то ты прав, в чем-то ты прав. Том, что а теперь давай одном... вернемся. Ты сказал, что верю ли я в ту фигню, которую я несу. Вот приведи mm -hmm. какой-то пример, а я тебе четко отвечу и честно отвечу: верю я в это или нет. Ну, а смотри, дядька, ты, вот, ты мотивируешь э, какими-то вещами, да? Ну, типа. Смотри, они еще написаны. раз. Смотри, они написаны, смотри, да? Смотри, еще раз. Можешь ли ты привести какой-то пример фигни, который я сказал, а я тебе честно попытаюсь ответить? Верю я в это или нет? Слушаю. Нет, не могу. Ты правильно все рассказываешь. Значит, опять ты болтолог, понимаешь? Ты болтаешь. Я не болтолог, я нет, ищу информацию. Болтол. Нет, в данном случае ты сказал уже несколько вещей, которые даже примера не можешь привести. Но я же глупости не сказал никакого. В данном случае ты сказал глупость, что я несу Какую? фигню. Вот ты спросил. Нет, я поинтересовался. Вот ты спросил. Несешь ли ты фигню? Нет, ты спросил, верю ли я в ту фигню, которую я несу. Я попросил тебя привести хоть какой-то пример, чтобы я понял, о чем ты говоришь. Примера нет. Я, к примеру, я не могу... Блин, ну вы ж, э, учились там чему-то, да? Ты знаешь историю, я ее не знаю, я ее плохо знаю. Но если Но... я, смотри, учил историю, окончил с красным дипломом исторический факультет, являюсь Хорошо. автором учебника, да хватит и, ты при... и ты при этом заявляешь, что со стороны тебе кажется, что я глупее, чем какой-то Столыпина. Исходя из чего ты сделал такой вывод? Из, исходя из того, почему ты постоянно приписываешь усы Салыпина. Мы с тобой он, зацепили. Он просто за, мы просто за с тобой зацепили а -а -а. за усы Столыпина. Ты видел это видео? Я а -а -а. его прекрасно помню. Поэтому Давай, мы зацепили за это. Если мы сейчас зацепимся за что-то другое, ты уже вспомнить ничего не сможешь. Потому что действительно я видео с усами я Столыпина очень показательное. Давай вспомним какое-то другое видео. И на основании... А этого... тебя... Да, слушай. А подожди, а с кем у тебя было видео еще? Ну, у столы это да, да, хорошо. Окей, э, он там, может быть, в чем-то был неправ. Может быть, ты в чем-то был неправ. Я не помню уже. Вы там, вы бьетесь постоянно вот по какой-то фигне. Меня интересует один вопрос. Чем э, почему вы... ты решил, что обсуждение истории Руси это какая-то фигня? Ты специалист по истории у Руси? Меня... Нет. У меня вопрос. О, наконец-то. Почему? Почему э, историки не могут прийти к одному значению? Вот. Я тебя огорчу. Даже физики и ядерщики не могут прийти к одному значению. Вот так ну, бывает. Так. Но о физиках и ядерщиках вы не слышите каждый день. А об историках вам в уши вду вдувают каждый день. Но это общий ответ. А теперь конкретный mm. ответ. Потому что в истории... Очень мало источников для определенного периода. Ага. И из одного и того же источника можно сделать разные выводы. Поэтому историки не могут прийти по этому поводу. Дальше, на окей. нас, на историков, как и на обыкновенных ну, людей, влияет политическая ситуация. И поэтому мы тоже не можем договориться. Российские историки и украинские историки по некоторым вопросам договориться не могут, потому что мы украинцы, а не россияне. Ладно, окей, спасибо. Разъяснил. Я, если вдруг, ну, поймаю, Усы Солопина, я с ним об в этом Это В от рулетке ты его не поймаешь. А в какой мне его поймет? Есть рулет ТВ. Все российские а, блогеры да. фактически сбежали туда. Точно. Да, потому я, что я, YouTube я понял, да. закрыл им монетизацию. Им не интересно, без денег работать на YouTube. Они создали так они собственные... там без бабок. Они создали собственную рулетку, но там они собирают деньги со слушателей через донаты и так дальше. Mm. Поэтому тут ты никого не увидишь из российских блогеров. Они Хорошо, все окей, ты, свою. О, хорошо окей, дядька, спасибо тебе. Я разъяснил все. Пользуйся. Очень а, а, разъяснил. Нет, смотри, ну если ты мне наебал, блядь. Без матов. В чем? Если Я бы вернусь. ты сказал в чем. Я бы с тобой согласился. Я, я еще пока не знаю. Я а, разберусь, я, я вернусь. Ты чувствуешь, где? что где-то тебя наебали, но не чувствуешь, где. Нет, я не знаю. А, не знаешь, но ты чувствуешь, что наебали. Ну, ты знаешь такого дядьку, как... Э, был дядька такой интересный. Украинский. Такого не знаю. Ну, дядька У тебя был, с конкретикой плохо, такой... понимаешь? Мужик. Да, я знаю, у меня я уже устал. А, Дидолес. Дидолес Ди, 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 умер, да. Да, а что он умер, знаешь? От рака, наверное. Хорошо был дядька, От да? старости, наверное. Я его лично не знал, немножко смотрел. Наверное. <клев> а я, кстати, с ним пообщался. Перед смертью его, прикинь. За день, блядь. Бля, я охуел. Я понял, без матового, можно да, можно. Ну, блин, ну это просто эмоции, блин. Забавный был дядька, мне. Он что-то перенервничал на меня. Не знаю почему. Так, у тебя ко мне вопросы еще есть? Все, дядька, у меня к тебе вопросы. Все, вали отсюда. Сидит на подпитку, что с ним балакать? Про то, как он кого рятував. вот там вот, хай спецслужбы занимаются украинские кого и где он рятував у Славянска и в Донецке.